Значит, было для меня откровением, что следующая песня так, значит, мне часто говорили, ой, так у тебя песня даже так похожа, вот это вот там, она не на Визбора, а вот это вот, я говорю, так ёк, разойдусь, я и на Никитина буду похож, все хорошо. Видимо, в подкорке сидит этот какой-то, значит, бес, который все общие собирает мелодии, потому что, ну, свое тяжело, на самом деле, выдумать. Поэтому я нисколько не удивляюсь, значит, что я у кого-то забрал эту мелодию, да, значит. Но, когда для меня было таким, не то что откровением, а комплиментом, когда кто-то из моих знакомых, который уже лет 10 слушал эту песню, говорит, кто-то из девчонок подошел и сказал, так, а я думал, это Леонид Сергеев. Я возгордился сразу так. Принимали с распростертыми объятиями, убеждали, жизнь еще не кончена, а девчонки поражали платьями, голоса звенели, колокольчики, закусивши наскоро салатиком, обожрав с козлюх пельменями, пили горькую, да что же вспоминать о том, а лучше вспоминать о том, как пили мы, наплевавши на устой и на правила, позабывши про тоску неутолимую, пели долго, вечерочек нас устраивал, больше старые, знакомые, любимые, излетали к потолку, скрипела форточка, подвывали по подъездам псы бездомные, закусил очередную черствой корочкой, заглянул в озера черные бездонные, показалось в них покой, отдохновение, в них печаль моя уйдет, тоска уляжется. После пятой вдруг закралось сомнение, знать, креститься надо, ежели что это кажется. Собралась, ушла домой с попутным Колькою, договаривались, видимо, заранее, и теперь и не настолько, не в полстолько, вот. Я не верю в эти пьяные резонания. Допивали, допивали, уж под утречко, расползался, разлетался журавлиный клин, только в голове вертелась шутка, шуточка, что нигде уже не любят нас поэтов, блин.